канале Леди Саша. И сегодня опять мы снимаем 24 часа. Мама говорит да. Мама лежит возле бассейна, мы ее сейчас найдем. И погнали, и будем ее трогать. 24 часа, мама говорит да. Опять? Да. Саша, я еще в том не отошла. Скажи вопросик. Когда я буду хлопать, ты будешь каждый раз целовать папу. Что ты говоришь? Ладно, конечно, да. Ну что, хлопаешь? Ой. Саша. Не туда. А можно мне эту пепси? Нет, ты что, как Ну, мама, что ты говоришь? Да? Thank you. Хлоп-хлоп. А ты же видишь вот эту фотку в Инстаграм? Вот это? Да. Что ты отвечаешь? Конечно, да. Уже позор какой. Саша, ну я же в свой инстаграм выложу. Я потом могу удалить? Нет. Ну ладно, выкладывай. Задание выполнено. В смысле, прямо сейчас переодеваться? Саш, ну мы на пляже. Да, солнышко, конечно. О, дядя полетел. Давай сейчас бросим. Пошли переодеваться. Ну давай. Да, мы так идем домой с пятачком. Придется переодеваться. Мам, ты переодеваешь? Да, видишь, я уже в новом наряде. Идем на обед? Ну, тогда переоденься еще раз. Еще раз, Саша. Да. Саш, я надеюсь, это последний? Последний. Хорошо, пойду переоденусь. Молодец. Да, я умница. Да. Ну что, идем на обед? Пошли. Ребята, что я сегодня придумала для мамы, вы увидите на второй части. После обеда и на обеде. Саша, мне уже страшно. Пока! Ну, до следующего видео. Та-та-та-та-та-та-та-та-та.